Привет, вы опять на канале Железо Про. Вот хочу вам представить клавиатуру от компании Thermaltake Level 20 RGB. Она у нас идет на Cherry MX Speed Silver. Серенькие колпачки, не колпачки, а кейкапы, или как это правильно называется. Вот, что я хочу сказать. Вот сейчас я ее буду распаковывать пока, а я тихонечко расскажу всю историю, как она ко мне попала. Купил я ее не в магазине, купил я ее на Авито. Гонялся за ней, в принципе, долго, где-то, наверное, год. Искал я ее в двух наших родных магазинах. Это у нас получается DNS и CityLink. Всякие Регарды и Universe Company там, и NVIDIA. В NVIDIA, кстати, они были тоже, эти клавиатуры. Но я решил, что за 14, за 15 тысяч, за 16 клавиатуры тут покупать как бы не шибко хорошо. Ну, дороговато для меня даже. То получается я ждал, может, чтобы вот какие-нибудь акции, скидки на нее. Вот. Ну, самая большая скидка, которую я успел поймать, но я, конечно, не купил ее, это было в CityLink, и стоила она 11 тысяч в тот момент. Даже если с учетом всех моих бонусов на тот момент, все равно она где-то в районе 10 тысяч бы у меня получалось, выходила. Ну, все, я ждал, ну и решил тут случайно зайти на Авито. Вот у нас одна коробка, здесь вот такая у нас цветная полиграфия. Сама клавиатура, как она выглядит. Здесь название Thermaltake. С обратной стороны у нас более подробная информация. Есть приложение с айфоном, с телефоном, с айфоном, да, как хотите, можно использовать. 18 миллионов цветов. Есть даже информация на русском языке. Сейчас я вам краткая техническая характеристика. 100% механическое переключатель Cherry MX. Потом идет полностью программируемые клавиши с записью макросов на лету. TT-RGB — это совместимость. Программка есть специальная, которой можно там все настраивать. Любой софт к ней подойдет. Поддерживается голосовое управление. Ну, у нас Алексы, к сожалению, нету. Она только работает на английском и китайском языке. Частота опроса 1000 Гц, разъем для подключения через USB, аудиовыход и микрофон. Отдельно можно подключить прямо к клавиатуре. Так, данную коробочку убираем. Так, что у нас дальше? Идет у нас. Скрываем. Так, аккуратненько. Такая черная коробочка дальше у нас. Красивая такая. Ну и вот так вот она у нас получается упакована. Здесь у нас идет поролоновые вставки, чтобы при транспортировке в принципе ничего не тряслось. Так, достаем. Так, убираем в сторону. Сменные кейпкапы 11 штук и ключик, пожалуйста. Все тут на русском языке слов нету. 1, 2, 3, 4. Пожалуйста, вот у нас вот такие вот. И уже идут буквенные. Это можно назначить кнопки, самые такие более используемые. Так, это сюда. Документация. Сейчас мы ее глянем быстренько. Ну и вот, вернемся к моему рассказу о клавиатуре, как она ко мне попала. Зашел я на Авито, ну чисто делать было нечего, думаю, да, посмотрю, что у нас, какие тенденции, что там у нас происходит. Люди, кстати, выкладывают, продают очень много мониторов 27 дюймов, все, видимо, хотят на 32 перейти, очень много, но продают, в принципе, за такие деньги, конечно, проще немножко добавить и новый такой монитор купить. Все, антистатик убираем. Ну и наткнулся я на объявление. Молодой человек по имени Вадим. Вадим, привет, спасибо тебе огромное, очень доволен, что ты мне такую вещь подогнал. Ну и прочитал, стоит объявление, новое, с пломбами написано. Ну, думаю, с пломбами, думаю, не вскрывалось просто ни разу вообще. Но оказалось, как были просто на упаковке заводские пломбы стояли. Ну, вот так вот она вот выглядит.
довольно-таки неплохо. Документация, что у нас тут? Она запакована. Ну, две брошюрки здесь. Технические характеристики, ну и все остальное прочее. Вот. Одна книжечка и вот такая вот вторая. Я вскрывать даже ее не буду. В принципе, она не шибко нужна. Что у нас? Кабель идет в оплетке. Кабель сам по себе толстый. Здесь ферритовое кольцо. И здесь идет такое разветвление. Получается у нас 3 коннектора. Один у нас идет непосредственно для клавиатуры. Вот здесь вот даже она здесь вот. Это у нас идет для USB порта. Здесь на обратной стороне можно прямо в клавиатуру подключать USB любой. Ну, можно даже там для Bluetooth подключения, еще чего-то, там флешку поставить, жесткий диск подключить. И идет наш штекер 3,5 дюйма для подключения гарнитуры непосредственно на саму клавиатуру. Подключается у нас все. Вот сюда у нас получается разъем под USB. Под USB у нас идет один разъем под наушники. И все, в принципе, больше здесь, в принципе, ничего такого нет. Как говорит, уже провод у нас идет в оплетке. Толстый. Приятный такой на ощупь. Ну и, в принципе, не деревянный, как у некоторых клавиатур. Длина кабеля получается у нас 1,80 м. Вес клавиатуры 1,5 килограмма. 1,5 килограмма. Вот. Клавиатуру мне молодой человек Вадим привез прямо домой. Договорились мы с ним о цене. Она у него стояла 7 тысяч. Я ему написал в объявлении, говорю, 6 тысяч забираю. Ну, все, он согласился. На следующий день приехал, привез. И вот данная клавиатура получается в 2 с лишним раза, чуть больше. Там она стоит сейчас в Ситилинке, она стоит 15, я взял за 6, ну почти на 8 тысяч дешевле, она мне обошлась. Это просто сказка, подарок судьбы, звезды, как говорится, нет, звезды мне помогли. Вот такая вот история с приобретением данной клавиатуры. У меня получается сейчас коврик Thermaltake, мышка, ну и все остальное тут тоже присутствует. Как бы полный сетап у меня получается уже сейчас будет собран. Остается только наушники, держатель для мыши у них есть, также и держатель для наушников. Но это, конечно, такие уже второстепенные девайсы, они не так уж сильно важны. И данная клавиатура у меня пойдет на замену вот такой клавиатуры от компании Z-Blade Mechanical Gaming Keyboard. Получается тоже 16,8 миллионов цветов. Здесь у нас переключатели идут Cahill Red, 70 миллионов нажатий. Покупал я ее за 3 999, в принципе за 4000. Клавиатура хорошая, также все тут все кнопки настраиваются, все переключается, подсветочка, все видно, все хорошо. Играть, в принципе, можно, как бы и не парюсь по ней, просто раз у меня была и мышка такая же, компания Z, была Fury. Данная клавиатура у меня уходит моей дочери, она уже просто мечтает о ней. Папа, давай быстрее, я хочу ее. Мышка есть, а клавы нету. Итак, клавиатура еще пока не подключил, поставил предыдущую клавиатуру от Z для сравнения по размерам. Ну, вы сами видите, по габаритам она больше, ну, немножко сама платформа. Платформа у нас получается здесь больше. Здесь также алюминиевая пластина идет сверху, здесь тоже металлическая пластина. Она полноразмерная. Также присутствует цифровой блок. Подсветка у нее здесь идет логотипа. И вот эта вот полосочка тоже у нас идет с подсветочкой. Также подсветка идет вот в этом по контуру. Так, и что еще у нее? Давайте я вот переверну для сравнения. У нее здесь 5 прорезиненных ножек. У этой клавиатуры получается 4. И ножки только здесь в одном положении. Либо есть, либо нет. Здесь же идут ножки. У нас получается так можно сделать 2 уровня. Вот.
такой уровень, такой, и можно сделать повыше. Они также прорезинь, здесь вот резина. Здесь резинка и здесь резинка получается. Очень, кстати, удобно для всех, кому, допустим, нужно. Ну и как бы удобно набор делать. И разница еще, немножко мне, наверное, придется привыкать к самим клавишам, потому что у Z Blade лезвие, клавиши покрупнее, ну и она будет пошумнее. Слышно, да? Будить никого дома больше не буду, когда можно печатать без палева. Привет! Привет! Ты ничего не слышишь? Вот, но сейчас можно переходить уже непосредственно для подключения с моей клавиатуре к компьютеру и посмотрим, как она определится в программе TT Thermaltake. Это которая программа, где можно настраивать подсветку и все остальное прочее. Но я все покажу вам. Итак, клавиатуру я подключил ее через хаб. Вот пока эти два штекера я не подключаю для проверки того, что это самое. Вот, все оказалось. Кстати, взял ее на свой страх и риск, гарантии у меня никакой на нее не было. Если бы она сейчас не заработала, то, скажем так, я бы попал просто, и все, я остался бы с клавиатурой не работающей. Ну и как видите, все, вот у нее, она вот сейчас вот подключила, и она вот так у меня сияет. Сейчас я запущу программку. Так, кнопка Windows работает. Только посмотрите, какая красота, какая спокойная подсветка, лаконично. Прям успокаивает. Да, на камеру, конечно, мерцает, но вживую это мерцание не видно. Просто сказка. Прямо работаешь, сидишь, и глаз радует. Продолжим. Ну, я показал уже, да, как она тут у нас очень красиво переливается. Все, у нас есть программка специально Thermaltake iTake называется. Вот, в принципе, вот так она выглядит. Уже скачана. Ну, мышка у меня, конечно, вот сейчас у меня был форс-мажор, мышка сдохла. Сейчас она у меня CityLink на ремонте по гарантии. Вот, пользуюсь пока Acer, мышь Acer. Купил Клаву, а мышь сдохла, падла. Пойду менять CityLink. Сервисный центр. Не знаю, что и скажут. Вот, можно скачать ее прямо на сайте на официальном. Так, вот сейчас я вам покажу его. Вот можно пройти и просто забить, да, и уже там по ссылке где-то у меня. Итак, вот можно скачать, вот зайти на сайт официально, да, Thermaltake, найти, выбрать клавиатуру, которая вам нужна, да, переходим, дальше идет у нас спецификация, здесь у нас все характеристики, и нам нужно перейти в загрузки и спуститься в самый низ. Получается, вот здесь у нас идет Thermaltake iTake 32-битная. Можно ее скачать, можно TT RGB плюс софтвер, либо эту программку скачать, да, вот она 21 года, это у нас Thermaltake iTake идет тоже 21 год, декабрь месяц. В общем, лучше скачивать что-то одно. Я вот рекомендую скачать Thermaltake iTake 32 бита, получается. Тут, естественно, можно сделать перевод, прочитать, что тут у нас получается, что получается. И вот здесь, пожалуйста, перевод. Тут все уже написано, что, куда и зачем. Все делаем, скачиваем и устанавливаем на компьютер, получается. Если вы скачаете обе программы, их можно скачать, но одновременно не стоит их запускать. Будет конфликт программ.
вот такая вот еще у нас идет программа. Здесь прямо уже можно из этой программы смотреть за своими температурами, что куда загружается. Здесь у нас идет оперативка, получается, вот у меня 4 штуки здесь показано. И, пожалуйста, все. Кому надо будет, можете разобраться. Кому интересно будет, ничего сложного нету. Потому что, может быть, когда вы подключаете, с первого раза как бы не определится клавиатура, да, в этой программе. Ну, чтобы не было такого, можете заранее сразу скачать и все установить. Также в этой программе можно устанавливать подсветку, настраивать. У меня сейчас первый профиль, да, вот она настроена вот так вот, как вот мне удобно, да, чтобы она тут не переливалась, что я уже как бы привык к таким, чтобы она вот статическая у меня получается. И здесь еще дополнительно есть, еще помимо первого профиля, еще 5. И получается, вот, пожалуйста, вы уже видите, вот она вот так вот у нас переливается, так вот красиво. Потом у нас идет профиль 3, можно посмотреть. Здесь уже другая у нас идет. Тоже RGB, как бы получается, уже другая у нас идет переливашка. Ну, тут все прямо тут на экране у нас получается все видно. И вот, пожалуйста, вот мы печатаем, да, и у нас получается идет, ну, какой цвет зададите, допустим, да, такой цвет и будет, пожалуйста, вот. Все, так она будет отображаться. Потом у нас 5-й профиль. Вот она пошла у нас переливаться. Выборочный такой у нас. Змейка, мозаика, или как она там называется. Пожалуйста, у вас вот такая переливашка идет. Опять же, цвета можно все настраивать. Скорость, яркость. Тоже все это настраивается. И 6-й профиль получается. Вот пошла змейка. Вот она. Тоже идет разноцветно. Все, пожалуйста, все вам видно. Ну и также можно обратно вернуться в первый профиль. У вас уже та запрограммированная, у вас получается так и будет. Либо можно также управлять ручной настройки делать через FN, получается, кнопки, и погнали, нажимаем. Тут и любые у нас, получается, идут. Можно задавать. Это здесь нужно из кастомизации выйти и управлять, подсветка настраивать, как вам уже захотите. Либо выбрать профиль, да, там какой-то дополнительно еще записать, и все, и у вас получается будет все другое. Ну и через, естественно, здесь много разных функций, какие можно менять настройки. Первое, Keyboard Lighting, это у нас клавиатура сама, все кнопки, которые у нас на панели вот здесь лежат, установлены, да. И вторая, Keyboard Around, это получается вот эта подсветка, которая у нас здесь идет по краю. Вот. Здесь уже тоже можно отдельно выбирать подсветку. Вот, получается, есть у нас вот 3 кнопки. Получается, кнопка у нас Gaming, это во время игры, чтобы игровой режим, я так понимаю. Только я как бы разницы с ней, без нее, в принципе, не заметил. Может быть, это что-то отвечает за подсветку, когда она будет, допустим, в другом режиме, да. Потом у нас средняя кнопка, это у нас получается, отвечает за подсветку, ярче, меньше. Ну, в статическом у меня в первом профиле это никак не отражается. Да и здесь тоже что-то никак особо она не работает. Не знаю. Может, потому что у меня в кастомизации настроено стоит. Так, и третья у нас кнопка Windows. Это блокирует работу. Кнопку нажимаете, она загорается синеньким цветом. И кнопка Windows не работает. Включаете, и, пожалуйста, у вас все вылетает. Ну, здесь также есть здесь горячие клавиши, да, их можно настраивать, как я уже сказал, как программно. Вот, пожалуйста, вот здесь можно их выбирать. И можно также вот через FN вызывать, допустим, зажимаете почту, пожалуйста, у вас почта вылетела. Открыли. Дальше идет у нас FN, кнопка Home. Пожалуйста, у вас открывается браузер, тот, который у вас по умолчанию стоит. Тоже, в принципе, удобно. И у нас еще, получается, есть кнопка. Так, это у нас, получается, открывается проводник на F3, который стоит. Вот сейчас мы ее закроем.
И 4 F4, получается, зажимаем и получаем калькулятор. Тоже, в принципе, удобно, что надо быстренько посчитать. Раз, чтобы не идти здесь не вызывать, искать быстро. И, в принципе, все очень удобно. Так, по этим штучкам мы закончили. Ну, у нас тут, получается, есть кнопка громкости, рычаг. Я уже, наверное, говорил об этом. Стоп, перемотка назад, вперед, пауза, отключение звука. Все, пожалуйста, все работает, все хорошо. Все красиво. По кнопкам. Так, у нас получается клавиши у нас идут. Кейкапы у нас вот такие они получаются. Это ABS пластик. Подсветка, светодиод у нас стоит сверху. Получается, подсвечиваются английские буквы. Ну, в принципе, кириллица тоже, в принципе, все видно. Даже так вот при таком свете небольшом все видно получается. Ну, вот здесь вот он синий, зеленый горит, да, тут он, допустим, белый. Кейкапы снимаются легко, в принципе, можно даже пользоваться без ключа это все дело делать. Также одели. Серые свитчи, как уже, да, сам в начале ролика я забыл, как они называются, эти клавиши, кнопочки, свитчи, кейкапы, свитчи, колпачки, да, кнопки, блин, все у нас на американский лад. Так, клавиатура, сама вот эта вот пластина, да, вот эта часть, если у вас жирными руками залезете сюда, отпечатки останутся. Я, блин, уже залез, уже ее еле оттер, чтобы это все было красиво, да. И также у нас еще идут дополнительно 11 кнопок, которые я уже в начале ролика сказал, да, ключик есть такой вот, да, вот удобненький, можно через ключик одевать, снимать, пожалуйста, ну, одевать неудобно, снимать просто, да, да и руками неплохо снимается. Ну, есть, ладно, но мне нравится, как вот она вот такая вот переливашка сделана, вот. Видно вам, нет? Сейчас резкость, чтобы вот получается, вот, видите? Ну, тоже такое же литье. И она такая переливашка, такая красивая. Такая, вот. Можно назначить все горячие клавиши, которые вам нужны. Вот 11 штук можно, допустим, да, играть. И вот они тут как раз все подписаны, буквенные. И кириллицы на них нету. Ну вот, допустим, эти кнопки, да, которыми больше чаще всего пользуетесь. Либо еще какие-то. Вперед-назад, вверх-вниз. В принципе, вот. Ну, поработал уже сколько, неделю, полторы у меня она. В принципе, печатать, в принципе, играть, так, закрыть. Вот, нажал на какую-то горячую клавишу. В принципе, очень удобно. Я уже как бы привык. По кнопкам не промахиваюсь. Бывает иногда еще зажмешь сразу две при наборе. Рассказываю, как я переделал вентилятор на кулере. Поставил, снял родной UX200 у меня кулер стоит, тоже от Thermaltake. Вот я там переделал, там, в принципе, все, там сейчас скорость немножко получше, все это сам. Но это другой ролик, тут где-то здесь будет это вот, где-то вот здесь, наверное, будет эта подсказка, здесь вот вверху. Посмотрите, если будет интересно. Ну все, в принципе, программку я сказал, откуда что скачать можно. Если хотите, допустим, посмотреть что-то еще, почитать, тут все полностью описано. Вот, пожалуйста, MX Cherry, Mechanical свечи, эти свечи. Вот, Cherry MX Speed Silver. Ну, в принципе, все написано, все расписано, все подробно, все красиво. Вот, все есть, в принципе. Мультимедиа, управление, все как бы вот, самые порты, да. Подключаю я мышку, получается, через USB вот здесь. Наушников у меня в данный момент нету, я ими не пользуюсь, я пользуюсь, играю сейчас в других наушниках, это TVS наушники, такие беспроводные, в принципе, для поиграть вечерком, чтобы никого не будить, никому не мешать, громкостью достаточно хватает. Ну, можно, конечно, допустим, мышку подсоединить напрямую к системному блоку, да, и сюда можно, допустим, раз надо какие-то файлы по-бырому посмотреть, взяли флешку, воткнули, быстренько поработали, включили, все, это самое посмотрели, и наушники также. Да, еще хотел сказать,
вот этот вырез тут такой замечательный. Это вырез сделан специально под наушники. Когда вы подключаете наушники к клавиатуре, вы вводите сюда шнур. И чем это хорошо? А тем, что когда вы играете, у вас горячая катка, и вас подстрелили где-то, вы соскакиваете резко, а у вас системник вместе с наушниками полетел на пол. А здесь самое страшное, то что у вас летит клавиатура. Это не системник, ничего не сломается, ничего не разобьется. Вот он какой плюс. Вот он для чего сделан вот это вырез. Не просто так, для красоты. У других моделей Thermaltake, первых моделей, такого выреза не было. Еще была такая накладка. Я не знаю, зачем она и делается. Тут вот это вот для кистей. Мне кажется, я у другой клавиатуры, у Z-Blade, которая у меня была, я делал. Вообще, ну, ни плюса, ни минуса, ни холодно, ни жарко, неудобно тут. Уж надо, если как-то сделать, можно ножки немножко опустить, да, и печатайте как хотите, вам как будет удобно. Вот, в принципе, эта часть заканчивается, и все, это у нас Z-Blade, лезвие, и клавиши у нас будут щелкать вот так. Набор, да? Пробел, клавиши. И у нас уже идет вторая Thermaltake. Пробел. Blade погромче стучит. Thermaltake гораздо тише. Многие говорят то, что у Thermaltake при наборе какие-то как-то не очень набираются. В принципе, я набирал, у меня все нормально набирается. По звучанию, вот, пожалуйста, еще раз. Разницу вы сами слышите, да? Разницу слышите. Разницу вы услышали, как они звучат между собой. В принципе, вторая клавиатура, которую я приобрел, мне больше нравится по звуку. Небольшая вставка тут у меня по поводу мышки. Пока я снимал видео, готовил видео про новую клавиатуру Thermaltake, да, у меня, как я уже там сказал, сдохла мышка, да. Короче, все это длилось у меня с этой мышкой уже 45 дней, мне мозги компенсировали. Последний день, там, на 44-й день мне пришло уведомление, уже приходите, все самое по вашей проблеме, приходите в центр, будем разбираться. Все, я пришел, ничего не отремонтировали. Могли просто сразу же, вот в ДНС с этим проще, я принес блок питания от Thermaltake, они тут же на месте там куда-то позвонили, что-то узнали, сказали, что ремонтируют за счет поставщиков, тем этим не заморачиваются, не сразу предлагают в этот же день, когда обращаешься, либо деньги взять, либо если есть наличие, или подождать, какой же аналогичный товар забрать. Все. Не надо ждать 1,5 месяца, блин, ну что такое, что Ситилинк, ну что вы-то, не можете с этим как-то проще все это быть. Если вы досмотрели до этого момента, обязательно поставьте лайк, подпишитесь на канал, если вы еще не подписаны или зашли первый раз на мой канал, и напишите комментарии. По поводу подсветки еще дополню немножко такой нюанс. Если вы скачали софт официально, да, вот такой вот софт, да, управляете, настраиваете клавиатуру через софт, да, то через кнопку FN у вас подсветка, настройка не будет работать. Так что это уже на ваше усмотрение. Хотите вручную настраивайте подсветку, как хотите, либо настраивайте, опять же, говорю, через софт. Есть еще и программа для телефонов, айфонов, телефонов, без разницы для какого телефона, но вот я приложение скачал, в принципе, вот оно выглядит, вот у меня ошибку сейчас выдает, но не всегда корректно работает, в принципе, но оно не нужно управлять. Во-первых, оно не всегда определяется, находится, ну и все функции, какие здесь и в этом данном приложении есть, они как-то криво работают. Там, получается, можно использовать как геймпад, допустим, если вы там машинки гоняете, да, можете. Но я пробовал, у меня, короче, ничего не работает. Подключается, если оно подключается, да, коннектится с клавиатурой,
то подсветка сразу же слетает. Приходится все снова по новой все настраивать. Ну, я думаю, как бы большого плюса от этого приложения нету. Также нет управления голосом, она работает только с Alexa, у нас Alexa нету и работает только на, я уже говорил, на английском и на китайском языке. Так, что еще хочу сказать? Ну, вроде бы все рассказал. Да, данная клавиатура идет у нас из премиум линейки, это как бы премиум класс, да, Silver свитчи, да, серые свитчи у нас идут, да, Speed Silver, скоростные. Отклик у них хороший, плавный ход. Все как бы вот уже 1,5 недели почти я с ней уже пользуюсь, и в принципе я ей очень доволен, да. Дополнительный порт, подсветка тут есть. Сейчас она вот у меня немножко тут слетела. Так, сейчас ее обратно вернем. Все получается вот применить. Вот пошла у нас по кругу. Ну, в принципе, удобно. Да, премиальная такая коробочка. Ну, в принципе, Thermaltake, все такое, все сделано на высшем уровне, все упаковано, подается так отлично, да. Ну, не знаю, почему у нас, сколько я смотрю, да, как бы не очень популярно это вот производитель у нас, хотя они делают практически все, они не осталось только выпускать свои материнские платы. У них все есть, водянка есть, СВО есть, воздушное охлаждение, да, своя память оперативная, игровые девайсы, корпуса выпускают, практически много чего они делают, да, там для кастома, там вода кастомная у них идет, все уже в принципе готово, все выпускают. Ну как-то она у нас не популярна вот это вот все, потому что даже у всех там в основном идут райзеры, там хайперы, эти самые клавиатуры, ну, SteelSeries, там, пожалуйста, все как бы по данному производителю у нас как бы не очень как бы котируется. Ну, конечно, премиальная линейка, премиальная цена, естественно, 15-16 тысяч, да, может где-то и на еще и дороже идет. Как бы не все самые готовы такие деньги выкладывать, да, за клавиатуру, мышки там по 6-7 тысяч. Ну, как бы 6-7 тысяч за мышку, это еще не такие великие деньги, если дороже другого производителя. Но все равно как-то вот обходят у нас даже наши все обзорщики, блогеры на ютубе, как бы мало русскоязычных таких, которые вот прямо досконально все рассказывают, вот, типа давайте берите, вот все покупайте, вот там. Даже, допустим, делают там топ-5, 6, 5-10 там игровых клавиатур 20-21 года, да, там. Ну, как-то этого нету. Конечно, печально, но вот мне нравится. Да, у меня тут произошел форс-мажор, мышка у меня сдохла, но она сейчас на ремонте. Я не буду говорить, что это плохое качество там сделано. Но со всеми бывает. У любого производителя может быть какой-то там брак, какой-то косяк там случится. Сейчас мне ее сделают, вернут, и я буду дальше пользоваться. Да. Хотелось бы, конечно, приобрести беспроводную. Это уже новая линейка у них идет. Argent называется, я уже говорил, тут где-то фотографию, скриншот прикреплю, очень удобно, да, она как по проводу заряжается, и без провода можно, в принципе, да, провод всегда мешает поиграть. Ну, клавиатура огонь, скажем так, вообще просто, вот она вот просто пушка-бомба, я скажу, вот, просто она офигительная. Тихая, как бы, вот, тихая, все, подсветочка такая приятная, она не такая, не бьет по глазам даже, это самое. То, что тут даже кириллица слабее подсвечена, чем английские буквы, да, но все равно все видно, все хорошо. Настраивайте как хотите, играть с ней тоже, в принципе, удобно печатать, играть, ну все что угодно. Мне понравилось, что здесь есть горячие кнопки, потому что там почту зайти, калькулятор, там проводник открыть, все это очень удобно сделано, все продумано. Также здесь управление мультимедиа, да, можно вызвать проигрыватель аудио, там послушать сразу открыть. Очень все продумано. Я вот лично доволен, да, вот сам вот. И если там где-то в дальнейших роликах будет, я все равно обязательно где-нибудь там упомяну. В общем, короче говоря, буду заканчивать. Так уже много наговорил. Воды, как всегда, у меня получилось, наверное, много, да, не судите строго. Все еще тренируюсь, учусь, нарабатываю опыт, как говорится. В общем, все. Вы все видели, вы все знаете.
вы все посмотрите. Где-то нужна информация дополнительная, можно на сайте почитать, посмотреть, что там все есть. Да, у америкосов больше, конечно, по этой продукции Thermaltake больше информации, они больше как бы снимают. Ну, на этом я закончу. Всем всего хорошего. Будут еще следующие ролики, не переживайте, у меня есть пару заготовок. Ждите и поддержите меня. Всего хорошего, всем пока.